быстрый и вкусный рецепт. Всего за 15 минут. Сегодня делаем пасту с креветками быстро и вкусно. Берем сливки, креветки, черри и макароны. Макароны сразу отправляем в воду и готовим до состояния аль денте. На сковороду кладем креветки. Добавляем сливки, соль, чеснок и травы. За минуту до готовности добавляем черри и аккуратно перемешиваем. Смешиваем пасту с соусом и получаем вкусный и полезный ужин за 15 минут. И да, подписывайся, здесь я покажу самую простую и нужную базу готовки, чтобы у тебя всегда получалось вкусно.